Ишов 30-й месяц триденной спецоперации РФ, яка и доси йде по плану. Она тревожная, эта ситуация. На территории Российской Федерации у нас атака на Курск. И относиться надо более чем серьезно. Эвакуировать надо со всего приграничья. Да. Со всего. Постально. Готовиться к наихудшему варианту. Сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я вважаю, що ситуація такова, когда уже не надо все время говорить, що все у нас хорошо. Нет, у нас много чого не хорошо. Як ви вже зрозуміли, паніка, яка спочатку розпочалася у суджі, Курську та Білгороді, дійшла і до московських студій російських пропагандистів. Зазвичай вони дуже швидко адаптуються до будь-якої ситуації та пишуть методички, перекручуючи все на свою користь, але цього разу максимальна розгубленість. Ну и срочные новость. Sky News сообщает, что британские танки Challenger 2 тоже задействованы, как они говорят, освободительной операции на территории Курской области нашей страны. Challenger 2 впервые со времен Второй мировой войны оккупационная армия вторглась на территорию нашей страны. Ось бачите, навіть суперпрофесіонал своєї справи Скабєєва на другому тижні курської операції, все не може приховати істерику. Вона просто безцінна. В її очах та інтонації так і читається, що все пропало, А дехто з російських пропагандистів навіть прямо про це говорить в ефірі. Я вважаю, що ми і все время з того, що ми дали ізходить із від того, що ми можемо проіграти. якщо далі. Будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не э, не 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей родине. До сих пор, пока мы будем жить вот с этими заголовками агонии режима, мы будем проигрывать, потому что идет с нашей стороны постоянное вранье о слабости украинской армии. Вы 12-й день успішно триває операція Сил оборони України на Курщині. І як би пропагандисти не намагалися запевняти росіян, що все під контролем і їхні міста та села захищені, правда все рівно вилазить. Вилазить настільки, що замовчувати її вже не можуть навіть найпрофесійніші брехуни. Сьогодні вже така ситуація, що надо говорити краєм. Просто я вважаю, що ситуація така, коли вже не надо, все час говорити, що все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо. Понимаете? И у нас постоянная информация. И в информационной... Это мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать. И, так сказать, и все время общий этот... Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированы. И, видимо, умелые. И, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем? Тернгирш? прости. Но от меня хоть раз слышали? Нет, я от тебя не да, слышал. Не что я и говорю. Но и мол, же, Все мои собеседники говорят, враг сильный, коварный. Конечно. И люди есть, и оружие есть, и все им дают. Не надо его недооценивать. Абсолютно и хорошо организованный. Ой, как же швидко Соловиной помет перевзывается прямо у польоті. Такому ще повчитись треба. Він же один з перших говорив про Київ за три дні та про те, що всі від України скоро відмовляться. Это где? Это... Да, вспомните разговоры в нашей студии. Вот сейчас да. выборы да. в Европарламент да. все изменится, выборы в Англии все изменится, выборы а. так, во Франции все изменится. Нет, стоп, стоп, секунду, секунду. Секунду, говорю, секунду, это секунду Владимирович. Стоп, Андрей Владимирович, я понимаю, что вы сегодня в приподнятом настроении, но позвольте. Позвольте, Андрей Владимирович, дорогой мой, в этой студии мы не говорили про британских премьеров, мы были вот отпуске. Мы говорили. Мы говорили о том, какой вы британский сидел, Виктор примерно все же же сами сами будем, да, у да. нас действительно очень часто бывает такое закидательства и позволяет себе говорить очень много того, что а вот завтра, то есть создают людей ложные впечатления, а вот завтра вот все uh -huh. закончится. Вот этим заниматься не нужно. Нет, ну безусловно, по поводу того, что здесь звучали на протяжении не только месяцев, но и нескольких лет возгласы и заявления о том, что вот придет новое правительство в той или иной стране, они прекратят помощь Украине, или э, украинские солдаты просто закончатся и... Ми побідімо таким образом, ми все слышали багато разів. Ми відео э, реальну ситуацію на фронті. Вона не настолько оптимістична. Але кремлівські фейкомети, попри все, намагаються водночас заспокоїтись і навіть пропонують свої рецепти. Очень сложно, вот этот показний оптимізм сохранять. А у нас что, дело показной в том, оптимизм вы видите. Ну, Слушай, да. ну посмотрите, даже. Я на, про наши на СМИ не говорю, я за них да. не отвечаю. Нет. Я иногда, работаю в программе местных встреч. В войне происходят так. плохие вещи. Понимаете? Рамзан Кадыров сказал три дня что-то такое. Ну, давайте не будем Рамзана Кадырова в сую чтобы никому потом не Эту тему вообще, тем более сейчас. Знаете, давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха. Обсуждать. Ой, ну тему Ахмата уже даже Скобеева не хочет обсуждать. Але до этого повернемся позже. Что касается нам, как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории. Это очень важно. А... Да эвакуировать надо со всего приграничья. Да. Со всего. Стоит. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да. Потому что пожертвовать, пожертвовать, пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода украинцы там возможно закрепятся. М да. Думаю, не так они себе спочатку уявляли СВО. Это одна из их целей. И что мы видим? Мы видим, что а, с их точки зрения это как выглядит, что Россия заявляла одной из целей, э, из основных целей спецоперации защита народа Донбасса. В результате через два с половиной года атаки на Донбасс, на Донецк, на другие населенные пункты ДНР продолжаются, на ЛНР продолжаются. А теперь то Россия, они хотят это ну, показать, понял, что да. Россия не способна защитить не только показать, Донбасс, показать но кому? и Курскую область, Белорусскую. Кому они хотят а, а если они хотят показать, показать это российскому населению, да. то да. российское население, когда видит вот эту карту нет, и нет, вот нет. эти новости, оно будет требовать совсем не того, о чем они, может быть, себе представляют. Понимаете, но если... они, люди будут требовать действовать жестче Именно. и быстрее. А вот, кстати, Ахмат Чай Алаудинов говорит, что люди вообще не думали, что такое с может случиться. Конечно, хочется сказать. Мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом. І, звісно, якщо підходити з цієї позиції, мені горько. росіянці, звикайте та краще подалі виїжджайте, бо вже навіть західні видання пишуть, що лише за тиждень Україна досягла того, чого Росія досягала шість місяців, продемонструвавши при цьому різницю між якістю та кількістю. Всі розвідувачі інформації, інформація також системи бойового управління, через котрої руководіться руководять діями українська армія, находяться. у Соединенных Штатов Америки. Я могу допустить, что в планировании операции, может, они не принимали участие, это делали их британские коллеги, потому что одной из основных сил, которая участвовала в этом попытке прорваться и захватить там что-то, участвовали очень много групп ДРГ и ССО. Это как раз британский конек, когда вот эти мобильные группы должны были создавать ту обстановку, которую они пытались создать. Но дальнейшего стратегического управления было нарушено, потому что, скорее всего, действовало. При этом наше... общая масса, да, 12 тысяч солдат. Да. Мы не называем 12 тысяч солдат ДРГ. Тот да, нет, операция. Это общая войсковая операция. Что ждет эту группировку? Полный разгром. Кто сдался в плен, тому повезло, остальным не повезет. Что будет делать дальше наша армия? Понятное дело, мы их выбьем до границы пойдем дальше. Потому что мы создадим свою санитарную зону, которая будет предотвратить подобного рода попытки. А может быть пойдем еще дальше. Никаких санитарных зон мы им сделать там не дадим. Это будет наша санитарная зона и наша победа, которая неизбежна. Мы... Я бы рекомендовала этому эксперту не быть таким впевненим. Бо, например, видання The Economist уже пишет, что украинское вторгнение на территорию России может изменить ход войны. На нашу корость. До речі, паблик и террорист Гиркин-Стрелков уже кричат, что наступом на Курщину украинская операция не завершится. В ближайшее время подготовлена аналогичная операция в Белгородской области. Она начнется довольно скоро. Третья операция, это, и тоже согласен, она проработана сейчас на 90%. Завершается подготовка захвата Запорожской атомной электростанции. Это будет, видимо, в конце августа. Четвертый, так сказать, шаг, который должен быть сделан, который тоже заходит угу. в завершении стадии, это отсечение Крыма с целью угу. недопущения а... пояснительного что отсечения, отсечение. чтобы люди не могли вернуться за спусков из Крыма. Нет, отсечение каким образом? Это двойной удар. Это удар по крымскому мосту, в том числе да. с использованием двух самолетов f 16 В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор к Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или Херсонскую область. Поэтому нужно, ну скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких... Шапка. да, легких да. позицій, що ми зараз їх видаємо. Ой, а що ж це ви так за Крим переймаєтесь? Може, краще за Москву подумайте? Бо цині птах Гурульов каже, що добратись до російської столиці українські сили зможуть без проблем, якщо захочуть. Льгору, до Львова, до Львова їздила <ш tous sharp> обратно. Я приїхав туди, в місті як такової паніки немає, це неправда. Люди, звісно, зволновані. Як <как> Будеш тут, да. всё, якщо почитай, там все, що пишуть СМІ. Так. <какова> Мало того, у нас ж грохочі, Но я туда приехал и обратно, причем с оружием. Меня никто нигде не остановил. Вот он, линия фронта, я спокойно приехал, прошел по городу, забрал там стариков, посадил в машину, уехал обратно. Тут никого нету, до Москвы дошел никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут, как у вас дела? Да. Нормально дела, вот туда бы всех. Надо перекрыть, изолировать зону боевых действий. Отому що під видом біженців уїжджала. сейчас садись любой там на нашу машину з російських і із спокойно до Москви, захватував любой торговий центр, театр, що хочеш делай. Свободна дорога. Російські пельки навіть не приховують своєї стурбованості. Вони справді прямо в ефірах малюють карти можливих майбутніх проривів ЗСУ. Але дехто все ж сподівається, що це неможливо. Ну бо, начебто, в Україні вже немає сил та зброї. По поводу того, что нам ожидать плохого. Вот опять же, возможное наступление их на Запорожье, на Крым. Вот вы про это что думаете? А никто это ничего не знает. Слушайте. То есть это вы да никто ничего не, не знает. можете как-то. Кто мог вот это предсказать? Все последние месяцы и мы. 6. И сама Украина, и сам господин Сырский говорил, что они испытывают нехватку людей. Ну, не на фронте. Сейчас для того, чтобы зайти в нашу Курскую область на сколько там, на 15-20 километров, они задействовали группировку 10 тысяч человек вокруг стоит. Ну, на Белгородской это. области, наверное, еще надо 10. Для прорыва, который вы описали, я не знаю, это какое количество, откуда они вдруг вот самовоспламенятся, самовоспроизведутся почкованием с хорошим оружием, да еще и боеспособны. Ну вот что-что, а за оружие можешь не приниматься. Бо Ні, Штати, і Німеччина та інші партнери дали зрозуміти, що вони не заперечують використання їхньої зброї на російській території. Ба Більше ще й пообіцяли нові пакети допомоги. Тож не лише британські челенджері поїдуть Курщиною. Так бувший командуючий британськими військами в Афганістані, Річард Кемп заявив, що від Британські і Американські танки, сражаючіся з рускими в Курській області, звісно, приємно. Це, по його словам, символічний момент. о котором еще пару лет назад в НАТО и представить себе не могли. Но этого, говорит Кемп, мало. Зеленскому нужно дать разрешение использовать западные дальнобойные ракеты для ударов вглубь нашей страны. Дескать, отказ в разрешении применять британский Storm Shadow по территории России говорит о страхе эскалации со стороны России. В Пентагоне, судя по всему, уже решили, что страхи эскалации безосновательны. На этих кадрах из Курского Льгова гигантская воронка. Предположительно от американской ракеты. Воронка лучше всяких слов. Говорит о серьезности происходящего сейчас на нашей земле. Дурачи, такие воронки остаются именно после российских авиабомб, а не американских ракет. Звісно, конечно, чорнорота пропагандистка не скажет, что Путин обстрілює своих. При этом в докладе Пентагона утверждается, что у США нет свидетельств нарушения ВСУ запрета на нанесение ударов дальнобойным американским оружием вглубь России. Веры этим докладам более нет. Тем более, что в США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до тысячи километров то есть способна бить по Москве. Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что в момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей Земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. А такі розмови і справді у Білому домі ведуться. Ба більше Сполучені Штати Америки збільшують виробництво крилатих ракет джасом на тлі повідомлень про їх можливу передачу Україні. У департаменті оборони США розповіли, що виділяють компанії виробнику 130 мільйонів доларів для збільшення виробництва цих ракет, а вони можуть значно посилити спроможності українських F-16. Канада Срочна новость. Срочная и очень тревожная. Разрешила Украине использовать переданное ею оружие на территории Российской Федерации. Это к разговору о ползучей эскалации, о желании спасти Украину. Речь, конечно, совершенно идет о другом. Демонстративная попытка добиться стратегического поражения Российской Федерации, о чем говорят они абсолютно открыто. Украина забыта. Вторглись в Россию и пытаются закрепиться. Что касается номенклатуры оружия, которую можно использовать в нашей стране. Атава передала Украине 8 танков «Леопард-2А4». То есть речь о немецкой технике в том числе. Несколько десятков бронемашин боевой поддержки, сотни бронированных патрульных машин и 5 гаубиц М-3 «семерки». І всю цю техніку АТАВА розрішила Україні використовувати в нашій країні. Це дуже чудово, що нам дають бронетехніку, артилерію та боєприпаси, але нам потрібні далекобійні ракети і дозвіл бити ними в глиб території РФ. Бронетехніки стран НАТО київському режиму мало. Україна просить у своїх спонсорів розрішення бити вґлоп російської території западними дальнобойними ракетами. В Пентагоне официально заявили, что решение будет зависеть от динамики на поле боя. Так и сказали. Также заместитель пресс-службы Пентагона Сабрина Синг заявила, что Вашингтон не видит проблемы в том, что Киев напал на исконно российские территории. Ну, з моральної та юридичної точки зору Україна має повне право перенести бойові дії на територію Росії. Кожна держава має право на самозахист, і це право не обмежується кордонами. Росія веде неспровоковану загарбницьку війну на території України і здійснила тисячі атак на Сумську область України з території Курська, здійснює атаки на Харківщину з Білгородщини. Тож війська, техніка і бази, які беруть участь у цих атаках, законні для нас цілі. Но ну и офис украинского президента сообщает, что переговоры с США по разрешению нанесения дальнобойных ударов по территории Российской Федерации находятся в активной фазе. Мы в Вашингтон приносимся на прямой связи к корреспонденту Игорю Наймушину. Игорь, здравствуйте. Есть ли понимание, как далеко продвинулись эти переговоры? о возможности нанесения дальнобойных ударов по нашей стране, имея в виду и без того максимально спорную ситуацию в Курской области, о чем просят, речь о каком оружии? Ольга, здравствуйте, коллеги, добрый день. Сейчас активно ведутся переговоры, действительно, и государственный департамент это также признает. Мабуть, не такую ответ очекувала почути Скобеева. То, что касается фактически предоставления атакам, ну, они и так поставляются Киеву, формально позиция Белого дома заключается в том, что он не разрешает Украине наносить удары этими ракетами в вглубь российской территории. Последние заходы американских конгрессменов и сенаторов в Киев и публичные призывы как можно скорее разрешить удары Точь в точь, вот просто калька, напоминают все предыдущие виды вооружения, которые Белый дом сначала активно отказывался предоставлять, но потом, после призывов конгрессменов, считайте, общественности, и после того, как в СМИ также активно муссировались все эти вопросы, шел на попятную и в итоге давал зеленый свет. Поэтому и по атакам здесь стоит ожидать того же самого. Для понимания ситуации офис президента Зеленского также сообщает о том, что активные переговоры ведутся и с Великобританией на тему Storm Shadow и нанесения ударов этими ракетами по нашей земле. О, тільки уявіть, що ж буде, коли ми отримаємо ці дозволи бити по РФ. Дії сил оборони України вже оголили вразливості Росії. Путінська скрепа про захист РФ луснула об реалії в Курській області. Ретельно створений імідж Путіна як сильного і контролюючого лідера. Просто порожній. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримайтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ну и, конечно, Силам обороны Украины. С вами была Анастасия Норрицена. Побачимось!